Всем здравствуйте, мои дорогие. Сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Так, какую колоду возьмем, девочки? За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 406 93 98. Пишите мне в WhatsApp. Также у меня сейчас проходит суперакция. Пока что людей очень много обращается. Я ее не закрываю. Суперакция на мой пакет из 4 ритуалов. Основных 6 ритуалов. Суперакция начинается от 4 ритуалов. Стоимость одного ритуала, если надо, 3000. А суперакция, если 4 заказываете, то 4000 рублей за 4 ритуала. Какие ритуалы есть? Чистка плюс защита ритуал. Есть ритуал на финансовое изобилие, на удачу, на фортуну, на успех. Далее ритуал есть на привлечение мужчины, вашего мужчины, судьбоносного мужчины в вашу жизнь. Это не приворот. Я работаю с высшими энергиями, придет ваш мужчина по судьбе. Далее есть ритуал на сбалансирование и поднятие всех ваших энергий. Все 4 стихии в каждом человеке присутствуют. Я их вам балансирую и поднимаю. Также есть ритуал на исцеление от какого-либо заболевания на клеточном, на энергетическом уровне. И ритуал на привлечение клиентов в сферу вашей деятельности. Если вы работаете в сфере торговли, в бизнесе, в сфере услуг, вот такой тоже ритуал есть. Ритуалы от 18 лет, непосредственно вот на исцеление, там нужна зрелость ума, осознанность, там практики нужно делать. Для ребеночка, к сожалению, не подойдет такой ритуал. Вот. Ну, почистить я еще могу от 14 лет ребенка. Обращайтесь, пишите в WhatsApp, пока суперакция есть, стоимость это очень дешево, хоть все можете 6 ритуалов заказать всего за 6000 рублей. Все 6 ритуалов я отработаю с вами. Работаю я на ментале, мне нужна будет только ваша фотография, я работаю с энергиями, с вашими, да, так что лично вы мне как бы не нужны будете. Я работаю с вашими энергиями, с вашим менталом. Далее. Заходите ко мне под видео, там у меня есть еще 2 телеграм-канала и еще канал Елена Таро. Меня зовут Елена. Вот, заходите, смотрите видео тоже, там больше 1000 видео различных. Выбирайте, оно будет актуально в момент просмотра, потому что у Вселенной времени нет. И именно когда вы нажали, да, именно тогда этот расклад именно вам и нужен. Нужно посмотреть. Вот. Так же, как шорты также работают, когда если в ленте шортс увидали, нажали, допустим, вот на данный момент именно вот это вам нужно знать. Так работает Вселенная, это ваши подсказки, ваши хлебные крошки. Ну и, конечно же, записывайтесь на расклады на ритуалы, очередь не длинная. Мой номер телефона, еще раз повторяю, 8 913 406 93 98. Также он будет в первом закрепленном комментарии под этим видео. Начнем. Дорогие мои, благодарю за подписки, за лайки, за комментарии. Также благодарю за помощь на развитие канала. Спасибо вам большое, низкий вам поклон. Пусть вам в миллион раз больше вернется, потому что взаимообмен энергии, он, наоборот, усиливает. Вот если вы смотрите расклад, да, допустим, и даже лайка не поставили, то навряд ли он с вами проиграется вообще, как бы вы ни хотели, понимаете? Потому что вот этот вот энергообмен, он должен быть, да. Если чем больше взаимодействия, да, тем больше будет все сбываться. Запомните, когда просто посмотрел и пролистнул, ну, значит, вы как бы... Почему вот пишете «благодарю, да будет так», вот это все для того, чтобы это вы как бы принимаете это в свою жизнь, понимаете? Вот. Ну, конечно, вы у меня здесь откликаетесь, мне очень приятно, вы всегда пишете, всегда отписываетесь. Ну, спасибо вам большое. Ну все, ладно, давайте смотреть, что там гремит у вас, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает, гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает и на порог ступает. Так, возьмем еще оракул. Гремит, стучит, на пороге стоит,
Дверь открывает, на порог ступает. Господи. Таро Шэцзэн. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Недавно читала комментарий, извините, сейчас отвлекусь. В шорцах тоже там одна женщина какая-то пишет: ой, да это все подстроена, подстроена. Она, смотрите, она специально вот из середины там что-то делает, она туда подложила уже карты и выкладывает. Ну, мне заняться больше нечем, да, заняться больше нечем, чем что-то подстраивать, как говорится. Ну, это такие глупости, девочки. Я знаю, что большинство у меня осознанных, вот кто такое пишет, такие Фомы неверующие, у тех никогда ничего не сбудется, никогда. Потому что мне нет резона что-то подстраивать, да, ну нет совсем никакого резона, да. У меня есть только вот одно желание, чтобы вы были у меня все счастливы, здоровы, любимы и верили в то, что в будущем все будет очень хорошо. Так, что-нибудь еще добавим? Гремит, стучит, на пороге стоит. Я вот думаю, мне кажется, еще надо что-нибудь добавить. Вот этот еще оракул. Хочу взять такую еще колоду «Волшебное зеркало рун». Вот это есть Таро, у меня «Волшебное зеркало Таро», «Волшебное зеркало Ленорман». Еще есть тоже этого же автора «Волшебное зеркало рун». Да? Тоже, наверное, интересная колода. Надо будет как-то, наверное, приобрести ее. «Волшебное зеркало рун». Так, гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Ангелов. Я сегодня развернусь для вас. Ангелы-хранители, что хотят вам сказать? Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. И Вселенная на каждый этот запрос посмотрим, что гремит, что стучит, на пороге стоит, дверь открывает и на порог ступает. О, вот это мы тут сейчас развернемся. Давайте смотреть. Гремит. Нет, я сегодня хочу не так. Я хочу сегодня вот что на порог ступает, да? Вот именно что сейчас вот уже произойдет, а это что гремит, да? Вот так будем. Отсюда пойдем. Так, что у вас тут на пороге? Угу. Смотрите, уже на пороге какой-то мужчина здесь, паш мечей. Вы для него императрица, он уже за вами как-то наблюдает. Он вам предан по карте пес, он хочет быть рядом с вами, он вам предан, он прошел некий трансформационный свой период, он изменился, очень сильно поменялся, он прошел свою трансформацию. Сейчас он за вами как-то наблюдает, паш мечей, изучает вас по пажу мечей. Это вот у вас уже на порог ступает то, что мужчина какой-то видит вас своей императрицей. Императрица — это главная женщина для него. Он даже где-то может учиться у вас, потому что паш мечей — это ученик. Он видит вас, своего учителя. Это просто богиня. Императрица — это женщина, которая, конечно же, непроста для мужчины. Императрица, она одна такая, другой такой не будет у мужчины. Он знает это, он вам предан. Если есть какой-то мужчина, и вы сомневаетесь в нем, не сомневайтесь, мужчина вам предан, мужчина вам не изменяет, мужчина, который прошел некие трансформации, очень тяжело прошел по карте тучи, но он их преодолел. И на порог вступает к вам мужчина какой-то, может быть, младше вас, по пажу мечей вы императрица, он паж, но он будет тянуться до вас, он чувствует, что вы его женщина, понимаете, он чувствует, потому что
Он хочет дорасти до вас, потому что здесь Паш это ученик, который не останавливается, он учится, он растет, развивается. Так, смотрите, ангелы-хранители говорят, помни, говорит, о своем внутреннем огне, вот что уже на пороге. Твой внутренний огонь никогда не потухнет и не почернеет, ведь его источник– свет самого Господа. Ты всегда будешь красивым, красивой и живым, живой. И Вселенная говорит, прыжок, энергия Андромеды, приключения, навстречу переменам. Я думаю, здесь уже на порог вступает какой-то мужчина, и надо идти навстречу этим переменам, не бояться жить, не бояться получать удовольствие, наслаждаться этой жизнью. И некие трансформации вы прошли уже оба. Карта трансформации нам об этом именно говорит. И теперь пора уже навстречу приключениям жить, начинать уже пора. Это на порог вступает, да? Дверь открывает. Дверь, что вам дверь открывает? Так. Там был паш мечей, здесь рыцарь мечей, пятерка чаш, карта ступени, участие, луна. Угу. Звездные предки здесь что-то хотят вам сказать. Ну, звездные предки говорят, о чем здесь? Дверь открывается, во-первых, дверь здесь открывает интуиция какая-то ваша, да. Именно через интуицию у вас идет какой-то рост, ступени здесь, ступени вверх. Участвуйте, главное, не уходите в затишье в какое-то, в стагнацию. Нужно участие в чем-либо для того, чтобы происходил вот этот рост. И карты об этом конкретно говорят здесь, да. Где-то побороться за себя надо. Если вы видите, пятерка чаш, карта того, что, ну, навряд ли ничего не получится, если вы так будете думать, то, конечно, вы не сможете подняться, да, до той мечты, до того, да, ступени, да, надо двигаться обязательно, но без участия, как вот еще говорят, да, путь пройдет идущий, да, по-моему, как-то так. Путь пройдет идущий, а не тот, который лежит на диване, девочки. Образно, конечно. Надо двигаться, идти. Ошибки и разочарования– это часть пути, потому что если бы не было этих ошибок и разочарований каких-либо, то вы бы и не получали некий опыт, да, пятерка чаш, где-то, может быть, вы разочарованы были, но по рыцарю мечей вы все равно настроены на победу и, главное, говорит, участие, да, а не победа, да, ну да, в принципе, потому что главное это участвовать в жизненном процессе, двигаться, расти, развиваться, а интуиция будет вам помощь, да, здесь именно корабль, который движется, пусть медленно, но верно, он движется по этим волнам, он не стоит на месте, а вы все равно здесь развиваетесь, да, участие нужно. Участие нужно. И вам говорят, дверь открывает то, что участвуйте, и вы будете победителями. Ну и ангелы-хранители говорят, перед тем, как сделать важный шаг в своей жизни, попроси Господа и нас, ангелов, о помощи, и ты обнаружишь себя окруженным чудесами, которые очаруют тебя своей красотой. Ну и предки рода, у вас звездные какие-то предки, забытая мудрость. Загляните глубже в себя. Это поможет вам быть победителем. Да, какая-то забытая мудрость у вас есть. Загляните глубже в себя. Она во многих людях есть, конечно же. Но вы здесь, у вас есть какие-то звездные предки. И эта мудрость, она внутри вас. Ее можно распаковать. Так, на пороге стоит. Это на порог вступает, это дверь открывает. На пороге что стоит у вас? На пороге. Еще одна луна. Луна здесь у нас много. Семерка мечей, перстень, сравнение рыбы. Девочки, здесь может быть связано с чувствами. И вы должны, говорит вам здесь, карты говорят о том, что
сравнение какое-то. Здесь, возможно, в вашу жизнь войдут два мужчины. Два. И оба по вам скучают. Оба по Луне. Возможно, у вас связь с двумя мужчинами по Луне. Вы тянете двух мужчин, да, своей лунной энергетикой. Знайте, один из них идет по семерке мечей с какой-то хитростью. При всем при том, что оба хотят по кольцу, по перстню серьезных отношений. Да, но один идет с хитростью, один идет с чувствами. Карта рыбы. И здесь говорят вам, дверь что открывает? Дверь открывает то, что сравнивайте. Смотрите на поступки, не на слова, а на поступки этих двух людей. Один человек будет с открытым сердцем, с чувствами по карте рыбы, а другой идет, ну, по Луне и по семерке мечей с обманом и, возможно, даже с какой-то магией, ну, в общем, манипуляцией, да, и говорят вам здесь, сравнивайте ну, на действия, а не на то, что говорят мужчины. Понятно? Это у вас дверь открывает. Ну и ангелы-хранители говорят, подкрепляй добрые мысли добрыми делами. Проси нас о помощи, и мы поможем тебе. Знаете, в вашу жизнь тут входят два мужчины, и их не показали. Я увидала лишь энергии. Но знаете, один идет с настоящими глубокими чувствами, второй идет с хитростью, знаете. Ну и Вселенная сама вам говорит, новая Земля, вот что вам дверь открывает, новая Земля, мир меняется, воплощайте мечты, говорит, в реальность. Так, что у вас еще стучит только? Стучит. Вот и стучит какой-то мужчина хитрый. Вот будет два у вас мужчины, я сразу сказала. Один идет с чувствами, а вот стучаться в первую, ну это будет стучаться в вашу жизнь еще один мужчина какой-то. Да, и мужчина этот, король мечей, он сейчас в девятке мечей. И карта зеркала. Ну, это зеркало карта, это кармические отношения, когда каждый друг другу подсвечивает свои больные какие-то ранки, да. Здесь кармические отношения были. Ну, говорят, теперь мужчина этот для вас уже посторонний. Вы прошли с ним все уроки, и карта лисы об этом говорит, да, и карта посторонний об этом говорит, о том, что вот этот мужчина, возможно, он не прошел уроки, не проходит уроки, да, а вы прошли уроки. И вам не надо уже наступать на одни и те же грабли. Выбирайте мужчину по поступкам, сравнивайте, да, кто что будет делать, а не говорить. Понятно? Делать для вас. Здесь именно про это. И вот какой-то король мечей, он в девятке мечей. По зеркалу, я могу сказать, это идет, может быть, обратка этому мужчине сейчас, да. Он, говорит, для вас сейчас посторонний, потому что он идет с хитростью. Карта лиса, он идет с хитростью. Вот этого короля мечей в свою жизнь ни в коем случае пускать не надо. Не надо. Мужчина не прошел уроков. Он по семерке мечей, по карте лиса, по луне там. Мужчина не прошел никаких уроков, но он хочет войти и напитаться вашей энергией. Просто получить опять то, что вы всегда ему давали. Ни в коем случае не надо. Смотрите, в общем, на действия, на поступки. Ангелы-хранители говорят, если ты нуждаешься в вере и надежде, попроси нас о помощи, и очень скоро ты почувствуешь духовный подъем. Верь, и главное, в себя верьте. Ну и здесь великий прорыв, говорят, энергия Марса, ярость, конфликт, возвращение к любви. Вот как-то так здесь. Энергия Марса. Вообще Марс, энергия, она очень конфликтная. Вот эта жезловая энергия Марса. Ну, вообще огонь, он же такой, как бы, он горит и горит, но стоит к нему поближе, как говорится, и можно сгореть, да. Так вот, здесь говорится о том, что вот у Марса вот такая энергия, тоже огненная очень, и от нее можно сгореть, так что поаккуратнее. Угу. Великий прорыв будет у какого-то мужчины, у него идет возвращение к любви. Кто-то выберет этого человека, да, через ярость, через конфликт вы выясните отношения. Кто-то выберет другого человека, да. Расклад общий.
кто-то выберет именно такого. Но через конфликт вы решите все свои вопросы с этим человеком, да, и сможете уже как-то дальше устраивать отношения уже на другом уровне, да, где вы уже а, не держите внутри эту обиду. Она вырвалась наружу, как этот нарыв, да, как говорится. И уже можно рану эту заживить и дальше выстраивать отношения. Ну и гремит, что у вас? Гремит какие посадки. Это вам контроль. Труд. Королева Пентакль, король чаш. А вот гремит у вас то, что вы будете здесь с человеком, который вас будет очень сильно любить. Вы для него королева Пентаклей, он здесь вышел как король чаш. Мужчина с чувствами, мужчина с любовью к вам идет, мужчина, который будет вас боготворить здесь, понимаете? Во-первых, карта труд, у кого-то знакомство через работу может быть, да. Здесь контроль и метла. А мужчина здесь по жизни может быть каким-то контролером, кассиром, шучу. Но карта контроля здесь, конечно, интересная карта. Может, мужчина такой очень контролировать все привык. Но мужчина, по крайней мере, идет к вам здесь с чувствами. Король чаш, понимаете? Это чувство, это любовь, это эмоции, которые он будет пытаться контролировать, но он не сможет их контролировать. Они будут просто выливаться наружу у него. Просто. Потому что они будут у него здесь бурлить. Потому что здесь у него уже чувства, ну, наружу, так скажем. И он не сможет их проконтролировать по карте 11-й аркан метла. Это интимные отношения. Но мужчина будет вот это вот контролировать, чтобы как бы на вас не наброситься раньше времени, девочки. Вот что до меня дошло здесь. Да, да, трудиться будет над тем, чтобы не выплеснуть все свои энергии, желания, чтобы не спугнуть вас, что ли, девочки. Здесь мужчина боится спугнуть. Во-первых, у него к вам чувства, а во-вторых, у него к вам очень сильное желание интимного порядка, которое он будет очень сильно контролировать, чтобы на вас не наброситься. Понятно? Да. Вот это у вас гремит. И ангелы-хранители говорят, вдохновляя окружающих тебя людей ярким светом своей души. Да. Ярким светом. Ну и Вселенная говорит: древние киты и касатки, пусть все услышат вашу песню. Звук, глубина. Ну и что я могу здесь сказать по этой карте? Пусть все услышат вашу песню. И если вы будете выстраивать отношения, они не должны быть тайного порядка. Пусть все услышат и узнают, что вы вместе, что вы пара и что вы любите друг друга. Понятно, да? Пусть все услышат вашу песню, и этот звук, и эту глубину. Глубину чувств, глубину эмоций, глубину этой любви. Вот как-то так. Вот что у вас гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Запомнили, мои хорошие? Пересмотрите, интересный получился расклад. На этом все. Добавлять ничего не будем, потому что здесь и так все эти карты есть. Хочу лишь еще раз поблагодарить вас за все лайки, за все комментарии, за помощь на развитие моего канала. Взаимной вам любви. Не ошибитесь, идут два мужчины, опять-таки. Один идет с хитростью, другой идет с любовью. Ну и, конечно же, смотрите на поступки и действия в первую очередь. Это главное. Потому что мужчина, истинный мужчина, настоящий мужчина, он не говорит, он делает. Он через поступки проявляет свою любовь. Через действия. Да. Вот как-то так. На этом все. Взаимной вам любви. До свидания.